ну что за день? Так здорово быть живым. Я собираюсь поделиться с тобой небольшим секретиком. Я не всегда был таким дружелюбным и беззаботным, каким ты видишь меня сегодня. Ведь раньше я все воспринимал слишком всерьез. Даже времени для веселья не оставалось. Но однажды я понял. Надо что-то менять. Нужно поработать над собой. Сейчас у меня совершенно другой взгляд на жизнь. Я осознал, что ставить себя на первое место — это нормально. И я открыл в себе талант объединять людей. Еще научился расслабляться с друзьями. О, я много работаю. Но и отдыхать не забываю. Так что у меня к тебе только один вопрос. Ты готов повеселиться?